неделю назад буквально снег лежал. Давно не помню, чтобы вот в это время снег сошел практически, на полях нету. Но здесь по полям ехать, конечно, не стоит, здесь спахано. А вот где в прошлый раз застрял, туда сейчас заеду. Посмотрим, там как, снег лежит или нет. Я заметил, что ну не совсем в низинах, как бы, а пониже, больше тает, чем наверху. Поэтому мы сейчас, в принципе, поднимаемся наверх, там поля есть, и посмотрим, как там. А уже ребята вот сегодня говорили, давайте надо собираться, покататься. Так что вот разведка боем, как говорится, проверим. В принципе, наверное, можно и задний привод включить. Особо-то грязи здесь как таковой нету, нечего. Если что, подключим передок. Вот как я и предполагал, чем выше, тем снега больше. Здесь где-то снега больше. Кстати, вот следы наезжены тут на снегокатах, снегоходах точнее. Вот. И чувствуется, когда по ним, на них наезжает, снег, видимо, плотнее, пробуксовывает. А где земля, там хорошенечко берет. Ну вот след какой. В принципе, кататься уже можно.
А вот здесь еще выше, соответственно, снега еще больше. И не тает. Похоже, и ехать не хочет. То есть кататься можно, но не везде. Но вот где накатано, видимо, там лед стоит. То есть хуже тает. Проще вот по полям ехать. По лесам. Намного увереннее идет. Но не хочется елочки давить. Тут под горку как бы нормально. Но все-таки ехать там лучше. Это у нас пруд. Кто-то катался на снежике.
На понижайке лучше идет, кстати.